мне больше всего понравилось заполнить экскурсии на Полонину, на Буковин. Больше всего понравились наши вожатые, Юра, Лилия и Алла, кружки по химии, бизнес-школы, хип-хопа. Ну, вообще, мне все понравилось в этом лагере. Мне понравился этот лагерь. Больше всего мне здесь понравились вожаты. Я обязательно сюда еще живу как мы тут играли в футбол, как мы ходили на полонину, и как тут классно и Мне очень нравится этот лагерь. Здесь захватывающие экскурсии, интересные кружки и очень добрые вожаты. Здесь еще интересное питание неплохое. Благодаря этому лагерю я познакомилась с многими очень хорошо людьми. Ну, лагерь мне понравился, больше всего мне понравился футбол и вожатый проводить дискотеки. Больше всего тут еда А так дома красивые. Но мне понравилось, что э, мой отряд не хоть третий, но как для меня он самый лучший. Мне понравилась химия. В этом таборе было очень хорошо. Я очень задумывалась, что я сюда приехала и приеду сюда на следующий год. Я прекрасно отпучил в телюкси. Это хороший табір. В нем можно поиграть в футбол, пейнтбол, в хімію. химию. тут прекрасный номера ежа. Это прекрасный Мне Очень понравилось в этом лагере, потому что тут все добрые, все энергичные, все очень красивое. Я хочу сюда еще раз вернуться. Очень добрые боже, у меня все тут очень нравится. Мне понравилось э, в этом лагере химия, как мы делали разные опыты э, мне, понравилось, мне понравился э, кружок филинга, понравился Мне понравились вожатые, они очень добрые Мне вообще понравился этот лагерь, тут очень добрые люди, очень добрые дети Люблю, жизнь продажа